Наші проблеми за нас не вирішить ні Європа, ні Росія. Наші проблеми ми маємо вирішити самі, а самі ми їх можемо вирішити, коли ми разом. Бо разом ми сила. Разом сила Слово надається громадській активістці Раїсі Радченко. Будь ласка, добрий день. Значить, що я хочу сказати, саме страшне, що хотів зробити наш губернатор Пеклушенко, Сін, це запугать нас. Они не запугали нас. Не тогда, когда мы три месяца подряд стояли и требуем их не отставки, они не запугали и сегодня. Их не основная, они трусят, они боятся. И мы должны здесь собираться все время, мы должны показать им, что мы сила. Не бойтесь, страшнее, чем перенесла я, перенести невозможно. Это по их Пеклушенко, Сина, Вене, они меня запроторили туда. Они хотели испугать, они хотели меня уничтожить. Я не боюсь, но сегодня преступники Пеклушенко, Долины, Серба, они должны быть наказаны. Мы не должны им простить. Да, я знаю, что поданы иски, но нужно потребовать от прокуратуры, чтобы действительно отставили прокурора Кирилюка, потому что он не расследует, потому что арестовали невинных людей, людей, которые проводили мирные митинги. Мы никогда и нигде ни на одном митинге не призывали к лосанию или захвату каких-то зданий. Зачем? Что здесь стоят дураки? Это наше здание. Зачем нам надо захватывать было здание? Зачем нам здание Борис Пова или облрады? Рады? Это наша собственность. И мы не собирались его никто. Это провокаторы. Провокатор первый во главе, который это был Петлушенко. Они посадили в обл администрации этих тетушек, спровоцировали вот это нападение на обл администрацию, и поэтому пострадали люди. Кто должен нести ответственность за тех людей, которых мы отправили? скорая помощь с разорванными ногами только должна понести ответственность. Юридическую ответственность Петлушенко и СЕРБа. СЕРБа за то, что у нас вот там вот с делегацией, когда мы хотели проверить и описать всех, кто находится в обл администрации, они через другой выход вывели их, пока и не давали прохода в администрацию, обл администрацию депутатам, которые имеют право туда заходить. То есть закон. Долинного надо сегодня убрать с органов власти, потому что он самый больший провокатор. Он не защищает народ. Они нарушили присягу. из за нарушения присяги мы должны строго взыскать их. Не просто их и отставки. Они должны сидеть в тюрьме. Слава Украине! Разум и сила! Разум и сила! хочу еще, что мы не должны сегодня думать свобода. мужчина, просто народ, мы должны вместе, только тогда мы победим. Если мы будем бояться, это они нас боятся. Они делают провокации, потому что им страшно. Партии регионам на сегодня выходят целыми, целыми стаями люди. Они скрывают это. И они слабые слабы свою начинают вот такими действиями проявлять. Не бойтесь, приходите, отстаивайте свои права. Вы граждане Украины. Неважно на каком языке вы говорите. Украинском, русском, может быть, кто-то чешском, польском. Мы жители Украины, и поэтому я хочу сказать, нам жить здесь и надо бандитскую власть прогнать с нашей страны, с наших вот этих учреждений. Спасибо вам за то, что вы пришли.